Пока не родила, пойдет привет, скажи. Ты, а Хотя... добрий вечер! Добрий день. Я експерт, спортивный аналітик. Что там ще. Скажімо так: Евробачення це склона херня. У які слід розбиратися. Сьогодні по плану ми пройдемося по кожному з конкурсантів першого півфіналу, почуємо як професійну думку нашого експерта, так і мою скромну та суб'єктивну, приємного перегляду. Так, перша назландія. Дуває про, неї будь, як воно читається, по фаворитам вона тільки охуєчу. 26. Хоча, здається, типи з рафляном, харизматичні, Тікток ведуть взагалі, між прочим.

Того, что происходит. И вообще там лишние какие-то критерии, которые захочешь там добавить что-то. Ты должен предположить, на каком оно месте по зрительским симпатиям. А, я их слышал. Прыги какие-то прыгают. А если я эпилептик, меня бы уже заклинило бы нахер. Вот ты смотришь, дебил. Взял, отвернулся от камеры. Так, из 37. Ладно, давай. Из 37 кто? Где? Ну, кстати, ну это типа не, не фул дерьмо, который типа вот попса, попсой, говно-говно я бы было, как затычка. Ну, думаю, это, ну, до 15 места точно. Ладно, по внешнему виду как? Какие-то тиктокерские придурки в вылезли, вся что-то прыгают. Костюм этот белый, я не знаю, как он называется, по-модному. Ну, что, что 90 или когда это светляшки вот эти были. Вот у них то же самое, только у них какой-то... На, Хань дебильная. Угу, есть такое. Ну, короче, минус рэп, им лютый, не знаю, малешонный. Они двадцать шестые. Я поймаю. Польша. Юстина Сточкова, Гаям Сточковска. Тетя у нас такая дурослая, голос сильный, але меня особисто не цепануло. Там у нее полуголі мужчинки танцуют, и вообще, короче, вайбик для Евро хороший. Отработал, ну, чашку с рисом, да. Навай. пой. А! Палячка что-то помнит. Ну, волс блядь. Эффекты, блядь, из этого нахуй. Капхута, блядь. Капхута, блядь. блядь, вода выливается. Ого! Залезла, подожди, это интересный момент, как она залезла туда. как таранку, блядь. Ой, блядь. О, ну типы, смотри, смотри, как это, блядь. Короля льва, блядь. Смотри. О, смотри. Придурочные. О, господи, О, пошла, блядь. Пошла. О, блядь. Нахуй. У меня опять сейчас эпилепсия начнется. Короче. Ну, мне, конечно, не нравится, но это как обычно. Но сначала какой-то дерьмище, тут типы. Себя... Ну, сейчас за говорю. Что то за Вот тут что-то типа Сатурн, какие-то космос, что-то какие-то обломки летят, потому что вода из какой вылезла, потому что огонь какой-то полез уже. Сюда что-то прыгает, ползает, что-то за шею держишь. Не знаю. Фетиш какой-то опять у них. Что-то. Вот, типа на скрипке ебашит. монах какой-то. Что дальше? Опять какие-то хрень. Вот это, конечно, затащил жестко. И как таранку повесили, это, конечно, распахлюты. Сейчас так не видно, а не видно. Короче. Ой. Нет, сначала же место надо говорить. Так то шляпа галимая, там же сидит на 27 месте где-то. Девятый чел. Чё? же больные на голову там. Словения наступна. how much time do we have left? I'm sorry for my... Он что-то там догори ногами висит, 35-е в фаворитах, в ней понятно текст, а сама песня не запамятовывается, какая-то херня, хлопцы, sorry, not sorry. Baby boy это, это альбом Playboy Cards скоро будет. Ну, ладно, не скоро. <плес> да заткнись уже, блядь. <плес> Ох, блядь, я щас усну нахер. Ёб твою мать, его повесили. Опять таранка, а ну нахер. Да <плес> заткнись. <плес> <плес> Ой, бля, этого хамна еда кидай на 37 место. Даже, бля, думать не буду. Умничка, Владик, yeah. ты почти угадал, 35-е. Ёпты, а что там на последнем? Что там на последнем? Ой, бля, четвертая Эстония, Томик Кеш со своим экспрессом океана. Пішов він на хуй, во-первых, ті приперся з розменеджером, його всі люблять, толерують. Він у нас 18 по фаворитам, рофільний кліп, профільна пісня, рофільний талант. Він мені нагадує чесно, піздюка меміних друзів, які приходять, все ламає, від нього ваняє, і взагалі він бісячить і хуй знаю. Не забуваємо про його заяву, про те, що він поміститься, помститься. Я придурок. за Юста Кляйна за той рік. Так що дивимося. Усі його фанати, в більшості росіяни, тому я не знаю, як за нього голосувати будуть інші країни. Я не доверяю цьому scoreboard від Євробачення. Sorry. Ты знаешь, что это. Сейчас. Все, заткнись. Так, ну короче, що? Ну там просто ж, ж, репетиции репетиції нету, вроді, да? Да. Ну я не нашла. Пошел он тогда. То, что играют это только это заедает, это а то, что они поют, как-то пухер. Вот только вот эта мелодия начинается, сэмпл, сразу вспоминается этот кавер. Мы пидоры, мы пидоры, сосущие залупу и ебущиеся срака там пидоры, доры. Я Все, пошел в сраку, короче. Так, Мес. Ну, знає, тих, дебіло тупоголову. Где-то шестое, п'яте, третє, второе. Шесте ну, да. не -е, нет, дев'ятнадцяте. Ну, все-таки, так. Тіктокрички не розібрались. Восімнадцята, ні, вру, Восемнадцатое. П'яте це Україна, цифер Bird of Prey. У мене марахів від вокалу дані, але ми лише дев'ятнадцять по фаворитам. Як я відмітила, ми трохи падаємо, це тільтова. Мені не дуже подобається робота режисерки, що працює з виступом, як на мене, ніби виступ у мультику, Нікі Нікілодіом, він слабенький в зрівнянні з іншими, але все рівно я дуже люблю цей ферблат і сподіваюся на те, що вокал Дані, собственно, витащить все. Я Не, вот этот момент прикольный, кстати. Бля, это же не в натуре. Взяли где-то траву нахуй. С какого угорода какой-то баки, блядь, нарвали. Нихера ты забазарил. Бля, бэк вокал так вытаскивает, это как Да искусственно, блядь. Что бля, мне говорить? Бля, что-то покрошилось опять. Просто сам факт, что типа ты сам украинец, у тебя типы такие, и ты хочешь их затопить выше. Давай седьмое. Ну, восемнадцатое. Девятнадцатое. Ого! Девятнадцатое. А вот это ебаное эспрессо макеата восемнадцатое, прошу прощения. Я понял, ну, опять же, мне тиктокерские рассказали смысл этой, ну, текст песни. Я понял. О, к чему, к этому тексту этой песни, ну, так, соответственно, костюмы розовые, чуть-чуть не вдупляю. Но я так понял, потому что политика Евровидения там кончена. Дальше у нас шестая Швейцария. У меня мало чего про нее сказать. Она другая. Я гадаю, что вот слова эксперта будут больше вагоми, чем мои. Мои любимчики топ-1. Ай, сосиску, я бы сейчас бы уже в рот бы так бы себе заложил. Ох, бля, сейчас прям тут начну. Жаль, наушники они беспроводные. Я бы уже флексил бы жестко. Упля, Пустите меня к ним. Опа умом мой сделали. И, ну для меня это топ-1, а, Но, ну, в принципе, же люди где-то думаю ну тут опять точно будет, и думаю. Mm -hmm. Типа, кост... вот сама песня меня очень вкатывает, потому что, ну это просто танцевально, собственно, да. То есть мне потому что я вот фанат Потапы Насти, Наси Каменский, да. Мне нравятся там треки, вот конкретно сейчас. А, там... вот еще, время и стекло, вот мне конкретно нравится. Это. Dance Music вроде называется. Мне mm -hmm. вот, ну, так конкретно вот очень сильно нравится. Ну, они такие зажигательные. У меня сразу э, эндорфин поднимается, что-то делать хочется. Хочу Я себя на... обрадовать, а не вторые. Найс. Nice. Легенды. Дай бог, завертываю. возможно выиграют, кстати, вот ну, это, всего. правильно Правильно. мы Португалия. Нападе с локадом mais дуже пісня, я точно буду її слухати після Євробачення. Вона, на жаль, в 28 я только по фаворитам. Багато хто говорит, что це не вайп для Євробачення, але, на мою думку, він дуже чудовий та гарний виступ має, як і самий вокаліст, дуже симпатненький, він прям мурчить, я балдею. Ого, бля, гітара. По блютузу, блядь. А где провод? Ого, Короче, вот это именно, вот можно прокомментировать так, что это не победитель точно, и как будто и не презентирует, в принципе, когда вот он, он шел, он как будто и не презентировал на победу, типа, или что-то такое. Но на послушать, типа, на норм, да. Пойдет. Место. Место. Бля, ты сказал, до 37 семи, это ж кабинец. Это ж. Бля, это ж половина уже отсеяна. Это ж Как и, Как, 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 они вообще сюда смогли пройти, что там за дебилы, блядь, дальше там. Ой. Давай 32-е. Ну, почти 28. Ну они мне, знаешь, такая музычка, я они у меня в фаворитах висят. Они точно не победят, но она такая человая, знаешь. Да, они именно не претендуют на победу, они просто, ну, они, они хорошие, все. Так скучно для мене, если честно. Багато втикає, що там костюм, як у нас 24-го, але, як на мене, ну, обладунки, як обладунки. І ще у него там якісь виступ був схожий з іншим конкурсантом, тому хтось -то из них там міняв, що-то такое. Ну, короче. Що обычно, вот это все. О, господи. блядь? Блять, бля, у них за фетиш в каждой какой-то шляпе какие-то дебилы без глаз выходят черные? Что это? Ну, бля, еще одни, нахуй. Ну, вот припев вытаскивает. Ой, вот это именно начало перед припевом. это как здесь, блядь. Это я, я не знаю, блядь. Ялта, нахуй, 2008, блядь. Ой-ой-ой. Завелся. Как я на тебя... Ай-ай-ай-ай. Пардых где перед припевом. Mm -hmm. Прикольно. получается вот, вот этим. Во, вот этим. А что остальное дерьмище, Я потом какая-то Ялта 2008 начинается. <laughs> О! Ну что это, блядь? Какое место? Место 26. Знаешь, какое? Ну. Седьмое, по-моему. Ёф, Yo, твою мать, блядь идите вы в сраку, блядь, это да, блин на голову люди. Бельгия, у нас Рэй Себастьян Строплайт. Виритик 21. Ніби здається, хоче мати вигляд Слей Бро, але мені не вкатив. Також якось скучно було дивитися, нічого сказати особо. Какой-то, блядь, платформе, блядь. Строй, строй лесах, блядь. На колени встал. Эй, блядь, перед женщиной, перед моей, давай, блядь, на колени, нахуй. Давай, блядь. Ну вот, троллиса упали. Франк какой-то. Блять. Откуда они вылезли? Блять, безумно. Это магия какая-то, я не разбираюсь в этом. Место. Ну, короче, не знаю. Вот я как вначале говорил, что у меня какая-то чуечка. Где-то восьмое. Ну, костюмы 27. типа... Да, кстати, костюмы вот мне нравятся. Не знаю. Просто... Фрики мне нравятся. Я знаю. Это именно фриковая хуйня. Вот она мне нравится. Вот оно мне нравится. Нахер мне вот это обычно тебе придурок сидел. О, тупо сидит, блядь, с гитарой. Нахер он мне нужен, когда тут он целый флекс идет. Италия, Корси, СР, Десятая, буду нас уступать, у фаворитах двадцатая Песня в теории хорошая, но точно на мой вайб сцена выглядит симпатично Не у моей десяти любых прилегах, яку я покажу позже, но под пиво Что Мне нужна ты Это, не знаю, там чип написал, что это, блядь, гадость <laughs> Ого, что это за Майкл Джексон? Ну, коротяку открывай я... Почучила <laughs> А я внутри кощей бессмертный, блядь. Блядь, это еще один фрик. Его 100% тут в топ-10 надо кидать. Ого! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай, блядь. Что, блядь, один на микрофоне можете поделить, блядь. Уже два не, не, не хватило. Ого, я поэтому пару блядь. Не, прикольный тип. О, фрик, блядь, конечно, ебаный, блядь. Ну, если адекватно оценивать, то где-то тоже 20 или 30, я думаю, где-то. 29, типа, что-то такое. 20. 20? Мама mm Гама -hmm. будет с uh, 11 у нас. Вид Азербайджана, Аран With 32-го фаворита, вокал, конечно, пиздец, я тоже обожаюсь. Я спочатку не поверила, когда дивилась, а потом я, ну, и, ну, думаю, да, ты слово эксперт, он краще пояснит, что там не так, а что там так. Вот этот пиздец, давай. Ой, дай, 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 дай! Ты слышал? Мои а любимые. Нет, блядь, я просто хочу азербайджанцев послушать. Давай. Мне нравится они. Вот это начало? Да. Вот, я не в топ-30 попадаю, это правильно понимаю? во что? В топ-30 попадаю, это правильно понимаю? Нет. 32. Да. Бля, бедолай. Ой, еще одна скучная хуйня. У нас Сан Марина, Габри Бонде, Дуталиталия Добрый, что слуха до приспеви, он, конечно, непоганий, Но также слабоватый, 27-й в фаворитах Все, что можно про него сказать, это Дуталиталия и все, по сути Меньше жизнь в своем ухле, блядь, я подумал, это женщина Ебалом на Ронанда похож Да, блядь, какой ти такой, нахуй, армянский, блядь Это заедает прикольно. Кот, а ты можешь не перед микрофоном не сесть? Уйди. Да. Да он нахеревший. Да. Прикольно. Мне, мне, это больше нравится, чем... Чем... Ну, чем вот эти, типа, спокойно лирические. Просто потому, что я Евровидение не вижу, как... Вот Евровидение собирать, вот, типа, вот эти лирические, вот эти... Вокал, типа, он лиги ты нужно, прям реально жестких типов. Одну, ну. А не, блядь, Майкл Джексон, блядь. Ну, такое ощущение, но это опять. Сука. Ну. Давай так. Это не худшее и не лучше. Ну, точно не лучше, блядь, ясный клуб, блядь. Это не... Точно не хорошее. Вот так вот скажу. Это типа нормально. Ниже среднего, вот так вот. Наверное, ближе. Где-то там 25, типа, такой что -то. 27. Ты уже, mm -hmm. ты уже понимаешь, ты уже начинаешь понимать. Да, хорошо. потому что люди кончины блядь, их уже понимаю, блядь. Номер 13 це Шкодра электроника з Єрм. Наші циферблат похвалили її за вокал. Як на мене, нічого такого. Пісня б зайшла в бабусі, але мій вайб чуть-чуть, ну, другої. Вона аж четверта у нас по фаворитам. О, Албания, по-моему, респектанула, я не помню. Вроде, вроде понравилось. Бля, хризма у нее нахуй таки прет, нахуй. Во, во, да, ну, бля, Миша, мне понравилось, да. Что это, сука, за... Бля, это еще из-за этого лысого говорил. Ого, ты это что, серьезно слышишь, мужик, бля, работа? А ну еще раз. Ой-ой-ой. Вот так он пальчиком себе провел. Ой, так. ха и шаны потянул, чтобы не спали, блядь. Вот так вот. Я бы их в топ-3 засунул бы я. Не, давай топ-2 даже. Даже топ-2. Хоть... Легенда. смотри мне глаза, блядь. Что ты, нахуй смотришь, блядь? ты же нахуй блядь. глаза залиты, нахуй же пьяный, блядь, походу. Потный, блядь. Ты же нахуй перегаром, походу, воняешь, камера запотела, блядь. Это в натуре камера запотела, так. Бля, это разъеб. Что, по жопе шлюпнул. Ты мужик, бля, ёбнулся нахуй? но ну, не при всех же, блядь. Мне нравится. Да, это топ-2. Реально. Хлоп-хлоп. Два? -хлоп. клэп клэп Да. Ага. А ну четверка. Нормально скоротит. Нідерланди, Клауде Кеславі, 14 предпередостанніх фоток я не знайшла з репетиції, на жаль, але моїй бабусі б точно також зайшло, хоча не мій вайб чу-чуть. Молодь образилась на те, що після Європапа їде оцей от мужчинка, але, як на мене, це прям вайб е, для Євробачення. Одинадцяти по фаворитам, мої десяті, на жаль, але теж нічого так окей. Це Да Ну, нахер. Оп, я лучше бы не продолжал, блядь. Как из-за блядь? Ого, аборигены. Клоповник. <laughs> <laughs> вот так он флексит. Ой-ой-ой, да ты шо, блядь. Там сразу видно, это у них генетически заложено. Ля, блядь. Опа. Ля, блядь. Оп, оп, оп. Ого. Оба-на нахер. Ой, бахай бах, он стоит, блядь. Нету никого. А вот они, типы, блядь, забратались. Не, прикольно. Не нравится. Ну, топ-3, типа, я, я не отдам ему, пошел сраку. Не за что-то. Бля, ну мне нравится, все равно это топ-5, блядь, это топ-5, 6, 7. Ну, 11. -ый. Блядь, дебилый, блядь. 15 это Швейцария, зой мо Зомя... ой Ой-ой-ой. Ой, аж, коротше, у фаворитах 12. А насправді я якось не бачила цю пісню, але вона дуже нічого так, ніжна, приємна. Вокалістка також приємно морчить, мене це вабить, прям я валяюсь. Я гадаю, вона прийде, але не виграє, у моїх фаворитах її також немає, але я, мабуть, зміню трохи список, бо не чула банально цю пісню чомусь раніше. Бля, на цю ту англічанку мою, похоже, з школи. піднялась. поднялась. Транслейтер на шовізу. Азома. Ого. Ты ещё и этот, Да я блядь. не знаю, я... Су -су. Вояж, вояж. А в натуре вояж. Идут, блядь, как будто у них пенсия, блядь, не пять тысяч евро. Нашу на шо такие хорошие, блядь, дай мне, на. Нормальный тип. Это я, кстати, Бля, у каждого цветок, это какой-то прикол, походу, наверное, фетиш опять. В видео, бля, какой-то фетиш, блядь. Такое надо осталось разгадать, какую азербайджанцу, блядь, фетиш. Или там, блядь, серьезно, мне кажется. Ой, блядь. Ого, хоррор пошел уже. Вот опять же я говорил, что это если лирическое, то нужно, чтобы, типа, вывозил очень жестко вокалом, блядь. Ну, давай девятнадцатое. Одиннадцатое, по-моему. Так уже был одиннадцатый, нет? Uh, нет, не было. Теперь не... нет. Нет, двенадцатый, вру. Двенадцатый. Oh. И краина, что закрывает первый на пивфинал, это Кипр. Тео Эван Ши. Ши. I don't know 25 та країна по фаворитах У меня она есть в любимцах, лишь через приспів. Сама песня как-то не очень. Я ей, мабуть, как раз на швейцарию. Ну, такая, ну, не очень звична для меня, но тоже ничего так. Как же им жарко. Ты же пиздец, прикинь. Вчера вот это фул стоять под солнцем. Опа, по, еще один пиз... с подмышками нахуй волосатыми. О, да ну, блядь, чучело нахуй. маугли, блядь песню оценить. Ты... Не знаю, почему. Завязали, гада. Упаковали. Пакуйте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а если бы ты не успел бы? За надо было бы куб... губы губ... спаливать. Спивак. Да ну. Так и вдруг. Да короче, нужно как с этим дебилом сравнивать. Потому что тоже мля-мля-мля, рейв, мля-мля-мля, рейв, мля. Это, наверное, хуже кинут. 26-й, типа, что-то такое. 26-е? Mm. 25-е. Ну ты молодец, ты унюхал вот это вот. А что ты выдели хоть пару человек, человек пять, например, какие тебе прям нравились, прям понравились? Ну, любимые. Ох, блядь, какой кайф. Я не знаю, лайк, Это первое, да? Конечно. Пошел сразу, блядь. Пошел. Ёп. <laughs> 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 а, вот <What's> топ-2? <up> <laughs> вот этот. Пускай третий будет. Мне, нрав... Мне нравится, не знаю почему, прикольный. Алло, блядь. Оп, оп как волна. Ай-яй-яй, движения какие, ай-яй-яй. Азербайджан Белья. своих ты ставить не будешь никуда? Да не... Вне списка топ-1, топ-0. в натуре запомнил топ-5, типа он. Пылья, может наших засунуть. Подожди, сейчас, а, дожди, сейчас раз. Сейчас своих послушаем да, топ-4. Не, даже можно... Кого этого вот топ-3 насрал? Три Нидерланды, которые танцуют круто. Бля, серьезно, просто соперник. Сколько так флесит, гад. Не, наши топ-3, вот этот топ-4 и топ-5. Этот крик.